Добрый день, мои дорогие друзья! Наконец-то я решил поднять свою ленивую жопу и сделать для вас первое видео. Как вы поняли, мы сегодня будем играть в Майнкрафт. Начинаем новый летсплей, первый летсплей. Хардкор я решил не начинать, потому что мало ли, вдруг я сейчас умру, я очень давно не играл в Майнкрафт. Поэтому сегодня мы посмотрим, что у нас есть вокруг. Напишите в комментариях название, какое вы придумаете этому летсплею. Что ж, ребят, поехали. Для начала нам нужно, как обычно, добыть себе немножечко древесины. Давайте добудем древесины. Ой, как же я давно не играл в Майнкрафт. Господи, это что? Еще и рецепты добавили. Замечательно. Долго. Также иногда хочется установить этот чертов мод на рубку деревьев с одного удара. Ой, ну что, ребята. Вот это нам несказанно повезло. Я вижу деревню. Странная деревня. Что-то за домик такой интересный. Интересный какой-то домик. Извиняюсь. Кто-то меня сильно хочет. О, у нас есть овечки, у нас есть деревня. Да мы классно заспавнились, ребят. Я, конечно, знаю, что у вас не так уж сильно много меня посмотрят в первом ролике, но все равно. Ёлки-палки, что-то я такого не... Ого! Халявная зельеварка. Сирыли. Господи, сколько я спал. Теперь в деревнях есть зельеварки. Так, а это что за домик? Давайте посмотрим, зайдем посмотрим. Так, кровать. Класс. Это что, теперь мне надо убивать овечек? Прикольно. О, здорово. Ничего себе вы. Здорово, мужик. Да шляп померить. Вау. Пшеница, хлеб, класс. Обалдеть. Если О, любимое место Вики Картер. Я буду принцессой и буду жить в башне. Не, ни в коем случае я не хочу Вику Картер. Это что такое? О, прикольно. Давайте звонить в колокол. А, кстати, ребята, если вдруг вам понравится, не забудьте шмякнуть в колокольцы. Это что? Ой. Это я добил, да? Ну ладно. Так, ребятки, я так понял, деревня маленькая. Кузницы здесь нету. А вон вижу еще какой-то дом. О, еще домики. Ай, больно. Так. Наверное, мы не будем далеко ходить. И поживем здесь. Где-нибудь. Тем более у нас садится солнце. Мы очень долго бегали, прыгали. Поэтому думаю, что для начала вполне себе уютный домик. А дальше посмотрим, что, где, куда, зачем и почему. Давайте переспим. Спи, моя радость, усни. О! Итак, что ж, вперед! Навстречу приключениям! Для начала, ребята, я все-таки хочу сделать доски, сделать верстак. А то, какой Майнкрафт без верстака? Ух ты! Вот. Так как дом у меня сейчас очень маленький, впоследствии это, скорее всего, будет моя кладовая для сарая. Так сарая
Или для сарая. Ну, не знаю, в общем, придумайте сами, как правильно сказать. Я хочу сделать себе немножечко инструментов. Хочу добавить камня, там, железа, алмазов. Ну, вот вангую, как только найду железо, сделаю железную... Идиот. Как только найду железо, сделаю железную кирку. Сразу же найду алмазы. Только вопрос, когда я найду железо. Так, ну что, ребят, пойдемте добывать каменюки. Где-нибудь здесь, наверное, должна у них быть какая-нибудь пещера или дыра. Да ладно, ребят, вы что, у вас что, нету пещеры? Только какой-то овраг? Замечательно. Чтобы из этого оврага вырваться. Здорово, здорово, давайте долбанем колокольцы. А интересно, они по-разному звучат? Не. Вы куда? А вы чё? О, у них есть голем! У них есть голем! Класс! Замечательно. Вы чё? Ребят, что с вами такое? Вы чё? Это из-за того, что я ударил в колокол? Нормально, нормально. Так. Ну что, у вас, я так понимаю, здесь ничего путевого нету. Даже это еще не выросло. Ну ладно. Тогда мы пойдем. Кстати, а где наш дом? Где наш дом? Бог его знает, где наш дом. Так, он с той стороны должен быть. Ладно. Давайте будем копать куда-нибудь сюда. И проверим, будет ли у нас здесь железо. Так, ну камень я хотя бы уже вижу. О, уголь, ребята, нам несказанно повезло. У нас скоро будут факела. Факела. Факела это очень хорошо на самом деле. Ой, извините, я немножечко приболел. Факела на самом деле это очень хорошо. Они дадут нам свет. А свет, как говорится, учение? Не так говорится. Ладно, пофигу. Ой, господи, сколько же здесь угля. Ребята, а вы точно не живете где-то на каменно-угольном бассейне, там на Украине, на Донбассе, да? Господи. Мой внутренний еврей не дает мне отсюда уйти. Здесь слишком много полезных ископаемых. О, они закончились, отлично. Ой, господи. Так, мы нашли уголь, мы нашли камень, мы нашли, что это такое. Андезит. Никогда не понимал его... Для чего он нужен. Но тем не менее мы его нашли. А если мы его нашли? Да ладно, вы издеваетесь, еще уголь. Ребят, наверное, серию назовем «Добыча угля народными способами», да? Ну что ж. Пускай будет такое. Становится темновато, наверное. Так, нет, все-таки я пойду отсюда, сделаю себе небольшую печечку. Еще бы дом свой найти, конечно. Надо найти. Да ну елки-палки. Почему, когда я сел записывать серию, мне сразу начали все писать? Это что, карма видеоблогеров или что? Когда ты сидишь, ничего не делаешь, ты нафиг никому не нужен. Когда ты начинаешь что-то делать, ой, надо же написать. Господи. Так, я хотел сделать печечку. Вот. Печечку поставим вот сюда. Для проживания остается только один блок. Ну ничего. Ничего не... О, у нас... Вот, ребята, так мы можем сделать второй этаж, типа, да?
Хотя, зачем он нам нужен, это сарай? В печку уголь, насколько я помню. Теперь нам надо сделать еще пару факелочков. О, 8, я думаю, хватит. Немножечко осветить. А, у нас есть факел, отлично, вообще замечательно. Так, ребятки, нам нужна еда. Нам очень нужна чертова еда. А где наша еда? Наша еда это животные. Поскольку у этих чертовых фермеров ни хрена на ферме не растет. Ребята. Ну, надеюсь, у вас хотя бы здесь есть какие-нибудь свинтусы, кабантусы. Господи, кабантусы. Что я несу? У вас есть осьминоги. Замечательно. Под пиво самое то. Господи, ну поля, глянь, ну здесь должны быть всякие там овечки там. О, я вижу кур. Здорово. Ой. По-моему, раньше они так не орали. Мне аж ее жалко стало. Ура! О, ты чё, бессмертный, алло? А ну иди сюда, сказал. О. Так, ну теперь у меня хотя бы есть пара куриц. Пара куриц, это хорошо. Давайте еще говядинки себе сделаем, чтобы разнообразить наш рацион. Все очень хорошо бы говядинки с картошечкой натушить. Ребята, всем, кто кушает, приятного аппетита. Ну и, конечно же, шашлык. Куда ж без шашлыка? Здорово, шашлык. Шашлык, а ну иди сюда. Шашлындос. Да что я не могу по нему попасть, камон. Ура. Так, ребята, что у нас есть? У нас есть говядина, свинина, курятина, даже кожа есть. Это хорошо. Хорошо, что нашу башню видно издалека. А вот мой дом с какой стороны от башни находится, я уже не помню. Возможно, даже с вот этой. Потому что мой сарайчик находится, видимо, в низине. И... О! А я думал, у них нет пещеры, а тут вон... Кто-то поубивал всех осьминогов. Как можно убивать осьминогов? Кто поубивал осьминогов? Камон, а ну признавайтесь. Ребят, скажите, что в этом обновлении еще интересного есть? Может, тут что-то появились, какие-то новые биомы, куда можно сходить, где интересно, какие-нибудь новые данжи, кроме там пустынных и всякого такого дерьмища. Вот. Что? А, я хотел, я хотел пожарить себе немножечко говядины. А вообще желательно начать, наверное, строить дом мы начнем со следующей серии. Потому что я вижу, вот есть лес, можно будет вот здесь вот где-нибудь построить большой дом. Кузьмич! Где это? Ой, извиняюсь. Вот здесь построить большой дом на этом участочке. Благо рядышком деревня, а я буду в ней барином. Что ж, ребят, я надеюсь, что вам понравилось начало нашего нового летсплея. Не забудьте написать в комментариях, как мы его назовем. Спасибо вам большое, что посмотрели. Бейте в колокольчики, ставьте новые пальцы вверх. Можете и старые ставить пальцы вверх, но все-таки новые лучше. Давайте, ребят, всем удачи, всем пока, всех обнял, поцеловал.